Здравствуйте, уважаемые зрители, с вами снова Асхат Халилов, и сегодня будет обзор, посвященный реверсивной отвертке. Ну давайте распакуем и посмотрим. Вот отвертка Стэнли реверсивная, сменяющаяся удлинителем. Трещотки примерно 42 зуба, средний показатель, храповидный механизм. Теперь надо разобрать. Тут вот выкрутить болтик. Также набор бит. Вот отвертка. Вот здесь контейнер для бит. Ну, в принципе, один из вариантов это, если у вас мастерская, закрепить на стену вот эту планку. Здесь места для бит и хранить там. Но это, конечно, вариант такой, больше переносной. Вот вращаем, возьмем вот бит, в принципе, возьмем эту же планку, вот, чтобы закрутить, выставляем вот в такое положение. И, в принципе, вот, то есть не нужно уже рукой елозить по ручке. Как бы простой механизм, он достаточно упрощает работу. Чтобы подкрутить в крайне другое положение, и можно зафиксировать, чтобы она работала как обычная, без храповидного реверсивного механизма. Также можно вытащить удлинитель. И бит поставить прямо сюда. Ну, допустим, когда нужно где-то подлезть, как известно, где ограничено пространство. Эту отвертку, эта отвертка стоит 4510 тенге. Куплена сегодня. Вот. Использоваться будет для профессиональной ежедневной работы с приличными нагрузками. Ну вот мы и посмотрим, как она себя покажет. Ну и в принципе, может быть, даже сделаем обзор о том, как она себя показала, насколько она надежна, так сказать, в работе. Еще раз, вот Стэнли, реверсивная отвертка с храповидным механизмом, с комплектом насадок, бит. Вот эта база позволяет закрепить на стенку в мастерской, допустим. Вот ручка достаточно эргономичная, удобно лежит, но у меня рука, правда, средняя, небольшая, не маленькая. Все-таки подбирать надо, конечно, под руку, если вы работаете профессионально. Вот, в принципе, на сегодня все. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Будет много новых интересных видеообзоров. До свидания. Всего доброго.